Друзья, привет! Поздравляю всех с наступившим праздником. Сегодня хотел снять видео, как я столкнулся с проблемой такой небольшой. Думаю, у всех было, все с этим сталкивались. Заскрипело у меня в панели что-то в торпеде. Начал думать, что, где, нажимать туда-сюда. Вот вроде еду по городу, вроде не скрипит. По трассе следу такой небольшой как бы скрип. Не постоянно, не скажу, что постоянно, не скажу, что громкий прям. Но вот так музыку включаю, не слышно, как бы, если даже музыка тихо играет. А вот именно в тот момент, когда песня заканчивается, начинается другая, вот этот промежуток прям меня раздражало. Это просто скрип этот. Короче, решил заняться вот отсюда, от этой вот сетки. Думал, она, то есть зажимал ее рукой, скрип пропадал. Короче, вопрос, как ее снять. Начал снимать, она никак не тянется, боюсь поломать. Тут вот эта кожа нежная такая, что ее легко поцарапать. То есть и это лес вот загнул тут, получается, кожу, как ее, картой. Потом цеплял ее на крюки такие, в эти сетки, тянул. Никак не могу, ничего не получается. Потянул, короче, за вот этот вот воздуховод. То есть снялась вся панель, получается, вот эту вот часть. Фотку сейчас вставлю. Так вот, снял ее. Думаю, короче, сейчас антискрипом проклеим. Все нормально будет. Проклеил вообще прям от души ее. Короче, назад ставлю, она не влазит. Начал половину отрывать. Туда-сюда. Все, воткнул. Все нормально. Встала. Еду, короче, опять тот же самый скрип. Ничего не прошло. Думаю, что же делать, блин. Как с этим быть? Вообще это раздражает. Просто ездить невозможно. Хоть он и такой небольшой тихий звук, да. Короче, снял сетку эту, без нее поехал, то есть все равно гремит. Начал надавливать пальцем, то есть сразу понял, что это в торпеде дело вообще, в принципе, а не в этой теме. Видео сейчас тоже вставлю. Бля, мужики, короче, вот что, блядь, у меня. Давлю на эту хуйню, вот. Скрип, блядь. Как его нахуй сделать? Это вообще где-то хуй знает, блядь. Пиздец, блять, сука. Думал, сетка дребезжит, нихуя не она. И это. Что с ним можно сделать вообще? Что это, блядь, торпеду что ли снимать надо? Короче, пацанов спрашиваю, мне говорят, короче, надо разбирать торпеду или вставь, говорит, какую-нибудь фигню между лобовым, говорит, и панелью самой. Вставил я, короче, вот такую вот тему. Вот такую вот тему, обычно пластмасску, резина или это что, резинка какая-то, да. Вставил ее, короче, скрип пропадает сразу. 2 штуки запихал, скрип исчез, все, ничего не дребезжит, ничего не скрипит. Короче, еду, глаза режет, вот эти вот фигнюшки именно. Не могу на них смотреть, у меня взгляд прям на них получается. Думаю, какой-то колхоз, вот это, что делать, как быть. Короче, в голову приходит идея вставить туда такая, знаете, как межкомнатная, не межкомнатная, просто уплотнитель двери, получается, в строительном магазине. Вот купил вот такую резинку я, обычные резинки, что здесь стоят. Купил резинку, она вот была вот такая раздвоенная, как бы. Этот, я склеил вместе, она на наклейка ленте была, склеил ее вместе. Просто резинка, 75 рублей метр получается. Запихал между панелью и, получается, и лобовым. Все, скрип исчез, все ништяк. Видео тоже вставлю, что я пацанам отправлял. Короче, мужики, вот у меня что-то хуйня трещала. Засунул, блядь, сюда вот этот шнур, вот этот мягкий, блядь, уплотнитель двери, что ли. Блядь, встал вообще как родной, нахуй, как будто здесь и должен быть. Ну и все, короче, нихуя не скрипит, блядь. Сначала вот эту вот пиздюлину. Блядь. Вот эту пиздюльну засунул. Блять, и глаза режет, прям стоит хуйня. Короче, купил вот эту плотильный шланг двери. Охуенно все, теперь, блядь, заебись. Дальше пришла другая беда. То есть, когда я снимал ее, получается, я поцарапал тут панель. Получается, вот здесь была у меня жидкая кожа. Подкрасил здесь. Ну как, жидкая кожа, конечно, это не то, но вот так более-менее заметно. Здесь вообще отлетела, на желтом была. Ну, вот подкрасилась так. Пойдет. Короче, далее у меня скрипела стойка. Вот это тарахтела прям стойка. Наверное, год я ездил на прогреве. Вот она тарахтит, потом прекращает. Все руки не доходили до нее. Решил тоже заняться, короче, ей.
То есть снял эту стойку, получается, вот эту вот саму. Снимается она легко, получается, вот эту резинку снять, ее порог чуть-чуть соединить. Короче, снимал порог, поломался клипс у меня. Теперь неплотно прилегает. Клипсы надо купить, вставить. Короче, занялся этим, проклеил эту фигню. Всю проклеил вообще прям от души, не жалея. Короче, завожу, такая же фигня. Ничего не помогло. Короче, далее решил я поменять лампочки. Вот, получается, стопори у меня не горели. Поменял стопори. Меняются они, получается, снимается вот эта вот пластмасска. Она здесь на клипсах. Раз, два, три, четыре. На 4 клипсах, получается, снимается она. Отодвигается вот эта вот шляпа. И как бы на ощупь там эту лампочку вытаскивается. Потом, короче, решил поменять вот эти вот лампочки. Одна у меня горела, другая плохо. Получается, здесь вот эти вот откручивать, клипсы тоже вытаскивать. И обшивку отсоединять. Обшивку отсоединил, то есть снял ее. Тоже так же на ощупь вытаскиваешь эту лампу. Все поменял. Одна лампочка белая у меня оставалась, диодная. Получается, вставил ее сюда. Горела желтым. Короче, пока менял, проверял свет, включал-выключал. Включал-выключал, туда-сюда ходил. Тут мне надо ехать. Короче. Ехать не надо было. На работу ехать на следующий день надо было дать. Думаю, попробую завестись. Как вот хорошо в голову мне эта идея пришла. А завожусь, хоп, не заводится нифига. Как бы в афиге, вот минус 20 на улице будет, он заведется как бы. А если вот свет выключить, включить на 5 минут, не знаю, габариты, там свет, я не знаю, ближний, там вроде ближний даже не горел, просто тут габариты горели. Но не суть, короче, хрен заведется. Хорошо, рядом был парнишка, как бы попросил прикурить. Купил только в этот день новые крокодилы, подключая. Вообще как бы не это самое, 10 минут он и газует и так далее, ничего не получается. Ладно, другими подключали, раз за секунду просто сразу заводилось с полпинка как бы. И тут он говорит, свои крокодилы давай попробуем. Свои крокодилы засовывают, пах, сразу же за секунду завелась. Короче, купил я просто нерабочие крокодилы. Зря потратил деньги на них, ну фиг с ним как бы. Ну крокодилы, конечно, вещь такая нужная. Тем более сейчас вот снегом нас завалило. Друзья, надеюсь, это видео было кому-то интересно, полезно. Кому-то, может быть, выручит и поможет, потому что проблема такая частая. Подписывайтесь, ставьте лайки. Еще увидимся. Пока.